Здравствуйте, коллеги. Меня зовут Екатерина Соек. Я доктор-эпидемиолог Национальной экспертной группы по инфекционному контролю, а также заведующая отделом оценки рисков инфекционного контроля Национальной детской больницы «Ахмадет». Я вас, во-первых, поздравляю с вашим профессиональным праздником. Желаю вам множества здоровья, новых успехов, сил. И сегодня, конечно, мы поговорим о инфекционном контроле, потому что кто, как не медицинские сестры, занимаются именно этим разделом работы, так как-то исторически сложилось, что именно медсестры занимаются в большинстве случаев, покрывают всю эту работу по инфекционному контролю, по сангик-режиму. И поскольку на сегодня у нас самая актуальная тема – это все-таки COVID-19, поэтому мы рассмотрим те основные моменты, которые необходимо знать при профилактике и предотвращении внутрибольничного инфицирования именно COVID-19. Мы проговорим самые основные моменты. Я надеюсь, что немножечко расставим с вами точки над «и», чтобы мы и не боялись лишнего, и не создавали панику между друг другом. Ну и, конечно же, четко понимали, чем какая инфекция нам опасна и что мы можем предпринять, чтобы ею не заразиться и не вызвать вспышку внутрибольничной инфекции. Я бы хотела напомнить о том, что инфекционный контроль – это всегда комплекс мероприятий, и нельзя рассматривать инфекционный контроль в контексте конкретно одной инфекции. Действительно, в лечебном учреждении должен быть разработан этот комплекс мероприятий, и он должен касаться профилактики всех возможных инфекций, которые могут оказаться в связи с оказанием медицинской помощи. Для вас это не секрет и не новость. Конечно же, каждое лечебное учреждение должно иметь план по инфекционному контролю, программу, которая покрывает все возможные риски, которые могут возникнуть. Но поскольку эти вызовы, связанные с COVID-19, для нас новые, поэтому возникает немножечко такое непонимание, что же и как делать, проводить, и какие действительно опасности есть, а что не так опасно, как мы слышим или думаем на сегодняшний день. Для того, чтобы прервать механизм передачи, потому что, в принципе, чтобы предотвратить инфицирование внутри лечебного учреждения, нам необходимо прервать путь передачи, который есть у каждой инфекции. Нам необходимо очень хорошо ориентироваться в том, какие пути передачи есть у конкретной инфекции. И, наверное, именно с этим возникают небольшие трудности или непонимания на сегодняшний день, потому что мы либо излишне боимся, либо, наоборот, не замечаем тех рисков, которые есть при выполнении тех или иных процедур, связанных с пациентами с COVID-19. Поэтому я бы хотела еще раз с вами проговорить все-таки, какие основные пути передачи есть у COVID-19 и чем мы можем себя обезопасить. На этом слайде очень хорошо изображено, что человек, когда болен, он выделяет инфекционный аэрозоль. И этот инфекционный аэрозоль делится на две фракции. Первая фракция, так грубо говоря, это крупнодисперсная, которые вы видите, это большие капельки, они очень быстро оседают, и в них наибольшая концентрация инфекционных ядер, которые инфицируют здорового человека. И также мы видим вторую фракцию, мелкодисперсную, которая зависает в воздухе, она почти невидима, и она также может иметь в себе инфекционные ядра. Но в случае с COVID-19 фракция, которая мелкодисперсная и находится в воздухе, не имеет достаточной концентрации инфекционных ядер для инфицирования при обычном режиме общения с пациентом, при его дыхании, при разговоре. А вот крупнодисперсные ядра здесь нам очень важны, в них достаточная концентрация. Поэтому основной и подзначимый путь передачи считается капельный. И факультативными путями передачи считается воздушный, потому что может создаться такие условия, когда в воздухе будет достаточная концентрация для того, чтобы инфицировать здорового человека. Такие ситуации возникают при аэрозоль-генерирующих процедурах. Это когда пациент активно чихает, кашляет, когда ему проводится интубация, бронхоскопия или другие процедуры, которые связаны с механическим раздражением дыхательных путей, и пациент может активно кашлять в этот момент. Вот в таких ситуациях во время аэрозоль-генерирующих процедур у нас возможны риски и воздушной передачи. И также возможно контактный путь передачи, когда вот эти крупные дисперсные капли остаются на поверхностях, и мы с помощью уже контактов с этими загрязненными предметами, с контаминированными предметами, можем передать этот вирус себе на слизистые и таким образом заболеть.
Поэтому еще раз напоминаю, что основной эпидзначимый путь передачи – это капельный, и есть два факультативных – это воздушный и контактный. И вот с воздушным и контактным нужны конкретные определенные условия, чтобы эти пути могли реализоваться. Поэтому все наши мероприятия, которые мы будем делать в качестве профилактики COVID-19, мы должны строить на этих знаниях, что у нас есть вот такие определенные пути передачи и когда они наступают. Чем, в принципе, коронавирус SARS-CoV-2 отличается от других респираторных инфекций? В основном это тем, что этот вирус активно размножается в верхних дыхательных путях, в отличие, допустим, от SARS-CoV-1, который также вызвал пандемию в прошлом. И тем, что этот вирус возможна передача этого вируса во время инкубационного периода, чаще всего в конце инкубационного периода. Это также усложняет поведение с этим заболеванием. И у этого коронавируса, у SARS-CoV-2, более устойчивость наблюдается на поверхностях. Вот такие три основные характеристики, почему, в общем-то, на сегодняшний день сложнее совладать с этим вирусом, чем с другими респираторными инфекциями. И давайте коротко рассмотрим последнее исследование, сколько выживает вирус SARS-CoV-2 на поверхностях. Здесь в лабораторных условиях было исследование, было доказано, что на меди около 4 часов, на картоне 24 часа, на стали 48 часов, пластик 72 часа и в аэрозоле во взвешенном состоянии до 3 часов. Но я хочу еще раз сказать о том, что это именно в лабораторных условиях, где созданы идеальные условия для жизни вируса. Конечно же, мы не можем эти цифры сравнивать с нашей повседневной жизнью, и это и хорошо, потому что в лабораторных условиях вирус дольше сохраняется, а во внешней среде, где действуют на него дополнительные раздражительные факторы, такие как солнце, ветер, ультрафиолет и так далее, вирус намного меньше сохраняет свою активность на поверхностях. Но в любом случае эту информацию необходимо знать для того, чтобы планировать свои мероприятия, особенно по дезинфекции тех или иных поверхностей. И также та информация, которую необходимо знать о инфекции, с которой мы собираемся бороться и организовывать мероприятия, это то, что у каждой, в принципе, инфекционного заболевания есть так называемый коэффициент воссоздания, коэффициент R0. Это обозначает, что один больной человек может заразить определенное количество здоровых людей. Так вот, для примера, у SARS-CoV-2 R0 составляет 2-3, в тот момент, как у гепатита С 2 человека, у Эболы 2, у ВИЧ 4, у SARS 1 4, и чтобы вы понимали для сравнения, допустим, у кори это число составляет 18. Поэтому для того, чтобы понимать, насколько нам опасен этот вирус, мы должны и сравнивать его с другими остальными. Также вы наверняка слышали это обозначение как индекс контагиозности. Вот это и есть R0, это та способность вируса размножаться внутри популяции. Поэтому еще раз напоминаю, что у COVID-19 R0 составляет 2-3. Также есть исследование в одной стране проведенное, что R0 может составлять 5,7. Но пока что это исследование, оно не принято как доказательная база полноценная, но в любом случае сейчас проходит множество исследований по странам, и, конечно же, эти цифры меняются. Но на сегодняшний день это две известные цифры, которые у нас есть. Официально это 2-3, и в некоторых исследованиях указывается, что может достигать и 5,7. Исходя из того, что мы сейчас проговорили о COVID-19, мы с вами понимаем, что любая воздушно-капельная инфекция возможно распространение именно в закрытых помещениях. Поэтому это и опасно для медицины, потому что на сегодняшний день вы уже знаете, что 19% из заболевших это медики, и действительно в закрытом помещении наибольшие благоприятные условия для размножения воздушно-капельных инфекций, для их распространения. Извините, не размножения, а действительно, если есть занос в закрытое помещение, этот вирус очень быстро может распространиться на всех здоровых людей, которые есть в этих помещениях. Что касается инфекционного контроля внутрилечебного учреждения, здесь действительно действуют все те же мероприятия, которые действовали и раньше, потому что по факту это воздушно-капельная инфекция, у нас их есть достаточно большой перечень, поэтому ничего особенно нового делать не нужно, как бы это банально ни звучало, но мы должны качественно отрабатывать те мероприятия, которые нам уже известны.
к таким мероприятиям относятся административный компонент инфекционного контроля, инженерный и индивидуальная защита. Вам знакома эта иерархия инфекционного контроля, мы ее рассматривали в контексте других воздушно-капельных инфекций. Это такой золотой стандарт инфекционного контроля по отношению к воздушно-капельным инфекциям. К административному компоненту всегда относятся зонирование помещений, оценка рисков в каждом из помещений. Это правильное планирование потоков пациентов, куда кто будет входить, где будут грязные зоны, где будут чистые зоны, как персонал должен передвигаться по этим зонам и где, в каких помещениях, какие мероприятия должны уже проводиться. Также это разработка внутренних стандартов операционных процедур, которые нам всегда помогают очень четко и хорошо отработать те мероприятия, которые мы спланировали. И это обучение персонала, который будет выполнять эти манипуляции. Поэтому для административного компонента важно это все продумать, создать логистику пациентов и сотрудников по лечебному учреждению и распределить зоны, где у нас какие манипуляции будут происходить. Далее, когда у нас организованы мероприятия по административному компоненту, следующий слайд, мы можем рассчитывать на инженерные мероприятия, потому что в зонах высокого риска, где остается риск создания инфекционного аэрозоля, нам необходимо очищать воздух для того, чтобы этот воздух инфицированный не распространялся по другим помещениям. Здесь, конечно же, таким золотым стандартом является механическая вентиляция. Но мы прекрасно понимаем, что в наших лечебных учреждениях далеко не везде есть механическая вентиляция, это является проблемой. То есть ее невозможно даже там за неделю, за две организовать. Поэтому такой заменой механической вентиляции является также использование ультрафиолета и природной вентиляции. В нашем случае в контексте COVID-19, в контексте воздушно-капельных инфекций это замечательный выход, потому что даже обычное проветривание очень быстро заменяет порцию воздуха, которая есть в помещении, на свежую, на чистую, на биологически чистую. И, соответственно, мы можем очень быстро проветрить и создать чистоту воздуха в помещении, где есть даже риски возникновения инфекционного аэрозоля. И в том числе это использование ультрафиолета, оно также возможно. Это не есть методом выбора, не нужно специально покупать ультрафиолетовые лампы для этого, на мой взгляд. Но если они оборудованы в помещении, это будет хорошим дополнением к природной вентиляции и к тому, что организован административный компонент. И переходим к индивидуальной защите. Это, конечно, то, что касается наиболее всего нас с вами, потому что именно сотрудники, медики контактируют с пациентами, и очень важно понимать, где, в каких зонах таки нужно использовать индивидуальную защиту и какую именно. Индивидуальная защита используется уже в тех зонах риска, где невозможно организовать другие мероприятия. То есть мы административным компонентом разделили максимально грязное от чистого, условно так говорю. Дальше мы внедрили инженерный компонент, и когда все равно остаются риски для инфицирования сотрудника, вот там нужно дополнительно одеть уже средства индивидуальной защиты, которые помогут нам обезопаситься во время конкретной манипуляции. Что очень важно, чтобы каждый из нас понимал и мог оценивать риски, свои риски при выполнении конкретной манипуляции. Потому что никогда не будет прописан четкий перечень прям всего, что может возникнуть и все, что нам нужно одеть. Да, есть приблизительные алгоритмы, что необходимо одевать в каких условиях, но в любом случае сотрудник должен четко понимать, какие риски у него могут наступить во время оказания той или иной медицинской помощи и качественно выбрать то или иное средство защиты. Потому что любая манипуляция может сопровождаться еще какими-то дополнительными действиями, дополнительными разбрызгиваниями биологических веществ, что нельзя предусмотреть, допустим. И тогда медик каждый должен понимать, что такая возможность будет, и он должен дополнительно одеть какое-либо средство защиты. Но в целом те пути передачи, которые мы с вами уже разобрали и проговорили, их мы и должны с вами прервать, используя средства защиты. И сейчас мы коротко проговорим, какие средства защиты необходимы в контексте каждого из путей передачи. Поэтому следующий слайд. Если у нас есть капельный путь передачи, нам необходимо что? Защищать свои слизистые оболочки. Для этого нам из средств индивидуальной защиты поможет хирургическая маска и очки, либо щиток. Это, в принципе, все, потому что здесь в контексте капельного пути передачи нам важно защитить свои слизистые. И для этого нам необходимо защитить слизистые рта и глаз.
Для этого у нас маска хирургическая и щиток и очки. Что касается воздушного пути передачи, если в помещении наступают риски, где может возникнуть воздушный путь передачи, то есть это аэрозоль генерирующие процедуры, тогда нам важно защищать именно органы дыхания. И в этом нам помогает, я думаю, что вы это уже наслышаны и знаете, это респиратор. Именно он фильтрует воздух, который мы вдыхаем, и защищает наши органы дыхания. Маска не фильтрует, маска является барьером, чтобы просто не попала инфекционный аэрозоль на слизистые. А вот респиратор действительно фильтрует воздух и помогает нам защитить органы дыхания. И последний путь передачи – это контактный. Для того, чтобы прервать этот путь передачи, следующий слайд, мы защищаем свою кожу и одежду, на которой также может оставаться инфекционный аэрозоль, инфекционные ядра. Для этого нам необходима защитная одежда. Это изоляционный халат и это перчатки. Как я уже сказала, при каждой манипуляции могут возникать дополнительные риски, поэтому, конечно, можно дополнительно одевать и бахилы, и шапочку, и фартух, и это все рассматривается в контексте конкретных манипуляций. Но основные вот такие средства защиты, которые необходимы в контексте каждого из путей передачи, мы с вами только что проговорили. И, конечно же, есть ситуации, когда возникают все три пути передачи, и тогда мы используем максимальную защиту и используем все перечисленные средства для того, чтобы прервать все три пути передачи. Итак, подсуммировать можно следующий слайд, что при подозрении проведения диагностики на COVID-19 нам достаточно с вами хирургической маски, перчаток, изоляционного халата и очков либо щитка. Это тот минимальный набор, которого достаточно, потому что при таком общении с пациентом не возникает риска передачи через воздух. Но когда у нас происходят аэрозоль-генерирующие процедуры, следующий слайд, и мы работаем с пациентом с подтвержденным COVID-19, здесь помимо всего, что было уже перечислено, мы маску заменяем на респиратор, потому что у нас возможна реализация как раз воздушного пути передачи, поэтому наш набор остается прежним, плюс маска меняется на респиратор. И на сегодняшний день, хоть мы и слышим со всех сторон, что недостача костюмов, что они очень нужны, но на самом деле нет доказательной базы, что именно защитный костюм лучше как-то влияет на профилактику COVID-19, нежели изоляционный халат. И в рекомендациях Всемирной организации охраны здоровья фигурирует все-таки изоляционный халат, потому что он также в полной мере защищает нашу одежду, нашу кожу от попадания инфекционного аэрозоля, и также при снятии изоляционного халата намного меньшие риски контаминации окружающих предметов и себя, когда мы это снимаем, потому что снимать изоляционный костюм намного сложнее, чем халат. И поскольку не доказано, что костюм намного больше эффективен и защищает сотрудника, поэтому во избежание рисков контаминации во время снятия средств защиты рекомендовано использовать изоляционный халат. Этого достаточно для нашей с вами защиты. И я еще коротко хотела напомнить о дезинфекции поверхности, потому что мы со многих сторон слышим о таких подходах в дезинфекции, как обеззараживание и тротуаров, и улиц, и транспорта, особенно внешней части транспорта. И я бы еще раз хотела напомнить о том, чтобы мы все с вами тоже четко понимали, где дезинфекция эффективна, а где все-таки она не нужна и даже неэффективна и нерациональна. Когда мы видели фотографии, видео из Китая о том, что обеззараживаются улицы и все поголовно, тротуары, лестницы, поручни на улице, на тот момент не были известны все пути передачи COVID-19, поэтому было правильно организован такой подход, что нужно использовать максимальные меры защиты. Это были и костюмы, и респираторы на всех пациентов, когда обслуживали любых пациентов медики. И также это была дезинфекция всего, что есть в окружении человека. Но на сегодняшний день мы уже четко понимаем и знаем пути передачи. Поэтому такие мероприятия, как дезинфекция улиц и асфальта, не являются первоочередными, не являются эффективными, потому что вирус на улице очень быстро умирает, а также он не передается через асфальт, потому что мы руками ничего не трогаем с пола и не едим и так далее. То есть нам очень важно проводить дезинфекцию как раз контактных поверхностей, но никак не тех, куда в принципе вирус сложно попадает. Например, если мы возьмем
общественный транспорт, который дезинфицирует даже с внешней стороны, это неэффективно, потому что туда не может попасть вирус, он никак туда не попадает и никак оттуда не может передаться нам. Нам очень важно как раз проводить дезинфекцию контактных поверхностей внутри помещений, внутри транспорта, все те предметы, которых мы все касаемся руками. Это ручки дверей, это выключатели, ручки кранов и так далее. То есть то, что очень часто касается другими людьми. И также я хотела сказать о том, что в лечебных учреждениях сейчас очень много таких примеров, следующий слайд, когда обвязывают ручку дверей, допустим, какой-то пропитанной средством ветошью, чтобы избежать контактного пути передачи. Также используют коврики с средством, которые также вроде бы как с обуви убирают контаминацию патогенов. Но я еще раз хочу обозначить, что это не является доказательными методами инфекционного контроля, это делать не нужно, потому что именно в таких местах мы, наоборот, формируем резистентность у микроорганизмов, у госпитальной флоры, которая есть помимо коронавируса в лечебном учреждении. Потому что и на ручке дверей, пропитанной тряпкой, и на коврике с дезинфектантом очень быстро уменьшается концентрация ДЭС-средства. А вы, как никто, наверное, знаете, что ДЭС-средства, вы постоянно с ними работаете. У них что важно? Это экспозиция и их концентрация. И если это не выдерживается, соответственно, это приносит еще больший вред, потому что в коврике, на ручке дверей будет очень низкая концентрация ДЭС-средства, так как она быстро испаряется. И когда мы касаемся один раз, либо становимся один раз на коврик, не проходит та необходимая экспозиция, чтобы обеззаразить нашу руку или обувь. Поэтому эти мероприятия кажутся вроде эффективными, что мы вот защищаемся, на самом деле они приносят еще больший вред. Поэтому я вас призываю к тому, чтобы, если это используется в ваших лечебных учреждениях, чтобы вы пересмотрели подходы к таким методам дезинфекции. Ну и напоследок, также очень часто задаваемый вопрос, когда можно все-таки рассчитывать на снижение восприимчивости к этому вирусу. И здесь все исследования говорят о том, что только тогда, когда коллективный иммунитет будет около 45-60%, лишь тогда мы сможем спокойнее относиться к этой инфекции, потому что в таком случае мы будем менее восприимчивы. Но на сегодняшний день восприимчивость человеческого организма является около 100%, потому что ни у кого из нас нет иммунитета к этой инфекции. И по оценкам ВОЗ, в среднем в мире пока что коллективный иммунитет составляет всего 2-3%, и только у жителей Калифорнии около 4%, это по последним исследованиям. И, конечно же, тем мероприятием, которое, в принципе, улучшит эту ситуацию, является только разработка вакцины. Следующий слайд. Поэтому на сегодняшний день мы должны максимально внедрять как раз программы и мероприятия по инфекционному контролю, чтобы избежать инфицирования и избежать распространения вируса внутри закрытых помещений. И, конечно же, думаем о своей безопасности, работая с пациентами, используем те средства защиты, которые нужны, которые эффективны, не создаем панику у себя и у коллег и стараемся осознанно и правильно подходить к тем мерам профилактики, которые доказаны. Спасибо вам большое, хорошего дня, еще раз поздравляю вас с праздником, берегите себя и будьте здоровы.